Приветствую вас, это Евгений Горобченко. В этом видеоуроке поговорим о черной редьке с медом, как она помогает от кашля. Черная редька относится к природным антибиотикам. Она оказывает на наш организм иммуностимулирующее и общеукрепляющие действия. Сок черной редьки положительно влияет при кашле, бронхите, ларингите, при заболеваниях верхних дыхательных путей, при простудных заболеваниях. Сочетание с соком редьки и меда – прекрасное средство от простуды. Также редька и меда Редька является природным антибиотиком, который содержит всю таблицу Менделеева. Содержание фитонцидов в черной редьке не уступает хрену. Как сделать редьку от кашля? Чтобы приготовить лекарство, нужно взять редьку среднего размера, помыть ее под проточной водой. После этого острым ножом вырезать серединку так, чтобы образовалось углубление в центре редьки. Добавьте в середину ложечку меда. Не наполняйте серединку доверху медом, потому что сок, который образуется, ему некуда будет деваться. И он будет выливаться из редьки. Редьку можно поставить в стакан или баночку, в зависимости от того, какого размера у вас черная редька. Лучше всего использовать литровую баночку, так как редька очень неустойчиво стоит, и может так произойти, что сок может пролиться. Поставьте редьку с медом в комнате, можно накрыть срезанной шляпкой. Через время редька пустит сок. Примерное время 4-5 часов. Через это время редька пускает сок. И вот этот сок с медом является лекарством от кашля. Одну редьку можно использовать несколько дней. Не забывайте только периодически добавлять в серединку редьки мед. Лучше всего редьку ставить на ночь, чтобы за это время она успела пустить сок. Что касается меда, лучше использовать натуральный, потому что искусственный здесь не подойдет. Принимать сок с медом можно при кашле, бронхите, гриппе, простудах, першении, боли в горле, коклюше, при общей слабости. Редька с медом помогает разжижать мокроту и улучшает дыхание. Можно взять редьку среднего размера, почистить, потереть на терке и добавить несколько ложек меда и смешать. Оставить в теплом месте до образования сока, а затем процедить образовавшийся сок с медом и принимать от кашля. Как принимать редьку с меда от кашля детям и взрослым? Принимать сок с медом очень просто. Детям достаточно чайной ложки 3-4 раза в день, а взрослые могут принимать сок с медом по столовой ложке 3-4 раза в день. Принимайте редьку с медом лучше после еды. Принимать как минимум 7-10 дней. Если у вас нет противопоказаний к применению редьки с медом, дети любят такое лекарство. Оно сладкое и совсем не противное, и не горькое, но более того, оно натуральное. Очень хорошо черную редьку с медом принимать в сочетании с другими средствами, так эффект будет лучше. При простуде, при кашлях можно давать детям молоко с медом и маслом какао. Хочу также отметить, что если вы решили давать редьку с медом от кашля детям, то лучше всего проконсультироваться с детским врачом. Обычно редьку врачи не назначают и не прописывают от кашля, потому что такое средство относится к народным способам лечения кашля. Напишите внизу в комментарии, как вы лечите кашель. Обязательно проконсультируйтесь с вашим лечащим врачом. Мне ставьте лайк, подписывайтесь на мой полезный канал. Видео записал Евгений Горобченко. Пока-пока.